Таким образом, мы вынуждены бороться с наркоманией по-настоящему и до конца, не заменяя ее другой. Как это сделать? Как добиться устойчивых результатов? Вот тут очень важна система реабилитации. Вот эти реабилитационные центры, которые, в общем-то, образуют целую систему учреждений реабилитации и государственных, и негосударственных. И в числе вот этих последних негосударственных вот и существует этот самый Центр здоровой молодежи. Он, значит, значительной мере самодеятельный, его организовали энтузиасты, и они делают очень хорошее полезное дело. Но это, это Тяжелый, тяжелый вопрос для решения практического. Тут нужны и финансовые и помещения, специалисты, люди. Это очень сложное дело организовать эту систему реабилитации. Причем это на, довольно долго больные должны поступать в эти реабилитационные учреждения. А кто, на какие деньги? И они же в это время не работают, не зарабатывают. Mm -hmm. Ну и потом они оторваны от своей среды, от родных, от близких и так далее. тут много тяжести. Но, тем не менее, вот это такой путь, это очень наиболее эффективный. И вот, когда мы познакомились с вот этим Центром здоровой молодежи, ну, сначала это было так, знакомство такое издалека, а потом мы убедились в том, что мы тех больных, над которым мы не очень эффективно трудились и которые рецидивировали и неоднократно рецидивировали. То есть это все-таки это не то, что такие сливки наркологические, а как раз это проблемные больные, тяжелые больные, с которыми мы не можем справиться толком. Мы их выписываем и опять, мы их выписываем и опять и никак мы не могли добиться устойчивых ремиссий. И вот как раз именно этих больных, над которыми мы трудились довольно-таки безуспешно, вот их привлекают к себе в свои объятия вот этот самый Центр Здоровой Молодежи и вообще другие реабилитационные учреждения. И они могут похвалиться хорошими результатами. Те самые больные, те самые больные которым мы не могли похвалиться, они ими могут. Они имеют уже статистику определенную, достаточно конкретные фамилии, конкретные списки тех лиц, которых мы хорошо знаем, о которых мы помним. И вот они сейчас иногда появляются уже у нас в нашем поле зрения и рассказывают о том, что у них все в порядке, они, без, они без наркотиков, они успешно функционируют, они живут полной жизнью, они воодушевлены и так далее. Ну вот,